большой творческий подарок. Давайте поддержим маму аплодисментами. Понять только, ну, близкие родственники, но так как это писалось для моей дочери, она поймет каждое слово. Но вы присаживайтесь вместе. Она поймет бокал для нас. Передайте вино. Горло промочить. Да. Тишина, пожалуйста. Представьте, что ночь. Размышления мамы невесты в ночь перед свадьбой. Завтра дочь моя выходит замуж, спит за день умывшийся муж. Завтра дочь моя выходит замуж. Ночь, бокал вина и тишина. Тихой грустью улыбнулась память. Груз своих проблем уже не в счет. Дочке фотографии достану. В них она как по часам растет. Вот не месяц, вот полгода, годик, вот игрушки, Барби, Мишка, слот, вот пускает с Динкой пароходик, вот сидит с друзьями за столом. Вот стоишь в бассейне с Динкой, с Сашкой, и с детства машешь мне рукой. Вот с тобой в машине фото наше, год начался, близко выпускной. Деда Миша мог устроить праздник, баба Надя спечь пирог и торт. Дед ваш был хороший, да проказник, с вами чокаться на равных мог. Вот еще на даче, в водоеме, ловишь непослушных карасей. И в слезах проснулась при подъеме, ведь приснился жук и муравей. Вот сидим вдвоем мы на привале, что устроил дед грибник. Бишбармак, то фишка баба Вали, украшал застолье и пикник. Дед Илья вам смастерил кроватку, с деревом работает как бог, руки золотые и повадка, нет того, чего бы он не смог. Комары тебя всегда любили, ноги переносят свой лоб, от всего тебя мы защитили и смогли сберечь от комаров. Сад всегда в красивом пышном платье, просто ей другое не надеть. В первый раз на танце с болью в пальце, два часа вертеться и терпеть. Лишь потом уже сюрприз в машине, предъявить занозу и реветь. Из-под ногтя дать достать пинцетом, танцам нет, сказать и не терпеть. В руки швабру вместо микрофона и под фонограмму танцевать. А Марина быстро с телефоном тот концерт на ролике снимать. Папа ваш всегда немногословный, что их тискать, говорить люблю. Вам дарим поступком, безусловно, верность, нежность и любовь свою. Хоть на вид нежна, сильнее сильных, в конкурсах твоих побед не счесть. Дочь моя, ты в тройку самых стильных пронесла свой номер 36. Пролетели за минуты годы, садик, школа, институт и вот завтра. Замуж дочь выходит, что за капли по щекам текут, а в душе и радостно, и грустно. Это счастье, как его понять? Верю, будут неразлучны дочь моя и будущий мой зять. Егор и Соня, вот ведь пара, шире будет нам семья. Только как привыкнут мне сначала, для нее не главной буду я. Жизнь летит в потоке безумолку, пролетит и день, и ночь, когда я отдам Марину, нашу дочку. Так должно быть, это так всегда. За окном луна по небу бродит, за полночь давно, а я не сплю. Просто замуж дочь моя выходит, и я еще, пожалуй, посижу. Давайте добавим звон бокала. Поднимем бокалы.